Печь-камин у нас в Везуве, система отопления. Здесь, допустим, подача, здесь обратка. Ну, какая-то из этих. Вот здесь такой бак, можно показать его. Он незначительный, он где-то рассчитан, я так думаю, батарея, скажем, на 2 на 3. Вот он, небольшой. Площадь его где-то там 7 сантиметров на 300, где-то так. Вот он с нержавочки сделан. Ну, скажем, это поддерживающее такое отопление. Где-то вот в небольшом домике. Чтобы, допустим, вот здесь поставиться. Вот здесь она, допустим, поставится в этой точке. И вот сюда, допустим, перегородку убрать здесь тяжело. Вот она стоит, мешает перегородку. И, допустим, вот здесь поставить 2 батареи. Раз, два. И все. И эту перегородку заказчик будет убирать. И, скажем, туда батарейку одну поставить. Вот она будет отапливать все помещение. Раскинуть. Здесь будет экран стоять. Надо будет поставить 2 экрана. Стык такой, чтобы был посередине. Он будет отражать тепло и печка перегревать стеночку. Проход у нас сквозь стену. Значит, ставим мы. Это у нас получается со стороны наружной части. Поставим на ответное, скажем, металлическая ответная крышка. Потом поставлен фарточек, полметровая труба. Если бы, допустим, мы метро, слишком получалось бы далеко вот от этой площадочки, слишком далеко, и было бы некачественно, скажем, слабое место бы было здесь. Но вот так мы когда делаем, очень получается. Мы стараемся вот площадочку сделать, и вот следующее крепление уже где-то вот кровлю, где-то вот со свеса. Так, этот участочек мы собираем. Значит, сначала прикрутили вот эти точки, то есть прикрутили, чтобы она у нас вот эта часть не болталась вот так. Все, потом приложили, скажем, уровень, ну, подняли максимально сюда, вот в эту точку, чтобы у нас она и рассчитана, чтобы у вас было где-то вот в этой части. Если, допустим, у вас будет какая-то другая вот эта площадка, вы где-то поставите, есть другие производители, площадочка как бы повыше получается, и вам приходится вот здесь запиливаться. Это очень некрасиво. То есть мы максимально приподняли, учитывая вот эти все зазоры. Максимально приподняли, все закрутили. Вот здесь глухарь поставили. Да, видно, не видно. Вот в этой точке глухарь. Все, потом к этим 2 гаечкам приложили уровень, прикрутили. Соответственно, так. Потом здесь уровень вот так ставим и вот тут уравниваем также. Тоже гайки сначала здесь крепим, то есть у нас уже никуда не заваливаться. Ну все, вот работа готова. Вверху смысла нету тросиком крепить. Там снегозадержание не поставить. Ну, посмотрим, как будет стоять. Я думаю, мы ее пошатали, она жестко стоит. Не должна она никуда деваться. Я думаю, что никуда не денется. Вам наш очередной объект. У нас печка Везувий с небольшим контуром отопления. Здесь у нас находится такой небольшой редистр, он, скажем, такой где-то примерно площади, незначительный. То есть будет нагреваться от камина. И, допустим, на 2-3 батарейки, ну, скажем, чтобы отапливать большой дом, там большую площадь, там, скажем, 30 на 30 метров, там 20 батарей, он уже как бы не подходит. Это уже, скажем, для котлов отопления, скажем, ближе. А так небольшое помещение подогреть, ну, как бы вполне ему под силу. То значит, просто установка на пол установили. Здесь у нас задней части не получается, где-то полметра, ориентировочно 350
миллиметров. Но у нас будет экран стоять с этих. Ну вот плиту сейчас я покажу, где плиты поставят. Ну, заказчик сказал сам поставят. Вот две плиты. Просто ее одной нету. То есть мы навстречу здесь выпилим такие это диаметр 150 и состыкуем в изолятор. Ну что, мы печку затопим сейчас на ваших глазах, чтобы у нас печка ожила. Вот она у нас. Затопили мы ее. Все, печка у нас заработала. Будет греть хозяев, нести людям тепло. Так, с вас просьба подписка на канал, колокольчик, какой-то комментарий.